В этот праздник мы тоже решили не остаться в стороне. Старшеклассники объявили акцию Привосты солдата. И наши дети, дети всей школы, приняли в ней участие. На собранные средства мы испекли Пасхи и хотим поздравить наших замечательных военных, которые охраняют наш город с этим праздником. И пожелать им, конечно, прежде всего мира, здоровья, счастья и скорейшего возвращения в свои семьи. Да, поделки, которые вы сделали, и э, передадим им ребятам, военным, нашим защитникам, вот, так что, чтобы вы знали, что а, ну, как, наши защитники будут держать ваши поделки в своих руках. Вот. Так что можете передать им привет, благодарность, mm -hmm. тоже это все будет идти. А yeah. что вы хотите сказать нашим военным? А ну-ка mm -hmm. подумайте, пошепчитесь сейчас, подождите, сейчас, пошепчитесь друг с другом и подумайте. Вот что бы вы хотели самое-самое такое главное им сказать? Пожалуйста. Чтобы Лена. поскорее настал мир и не было войны победили. Билеты на работу, что это? Это пряники. Пряники, не пекли. Все хотели очень попробовать. Мы прям аж боялись, что они не доживут до того момента, когда отправлять. Кристюша, где твоя работа? Вот яичка, да, Кристюша, на работа. Лена, где твоя? Вот работа. Смотрите, какие разные работы. Куда эти а вначале? Вот так вот тут поставим. Давай. Твое ставишь? Сам поставишь. Давай. Сам ставь коробочку свое. Вот так вот. Это почка-чубачка. Вот так. Курочка-чубачка. Как будет. Так. Слава Украине! Героям слава!